Димасика, пошли растапливать баню. Она уже растапливается. Растапливается, пошли посмотрим. Там этот, Саня. Пошли глянем. Саня внутри или Да, внутри. там внутри? Да. Что тут у нас? Все, пацаны, заходите. Я потому что уже здесь сидел. О, уже можно париться. Уже можно париться. Только что-то вот тут вода какая-то. Ну, нормально. Уже это... Парень только не